Откройте, пожалуйста, третья книга Царств. Третья книга Царств, 1 глава. Но я проповедую сегодня на теме кто пошел вместе Садоней. Садоней. Кто пошел вместе Садоней? Адоней. Давайте будем читать с 5 стиха по 10 стихи. 5 по 10 стихи. Адония, сын Агифи, возгордившись, говорил: я буду царем. И завел себя колесницы и садников, и 50 человек староходов. Между прочим, звонили из Санкт-Петербурга Юлия, те, которые были, пастор Володя и пастор Наташа. Что с ней она говорила, что 55 человек осталось. И что понемножку до этих людей начали доходить. Ну, даже те, которые не поднимались раньше, они начали осмыслить и начали приходить. И если Саша позвонит, надо сказать, что Саша пошел, что я даю разрешение теперь, чтобы Саша пошел к ней и как-то поддержали. Вчера уже было 55 человек. Для того, что вы ездили не зря, вы посеяли слово, и Бог, Дух Святой сам делает. Значит так. Адония, сын Агифи, возгордившись, говорил: я буду царем. Всем же хочется стать царем. И завел себе колесницы из садников и 50 человек скороходов. Отец же никогда не стеснял его вопросом: для чего ты это делаешь? Он был очень красив, и родился ему после Авесолома. И советовался он с Иоавом, сыном Саруиным, и с Авиафаром, священником, и они помогали Адони. Но священник Садок и Ванея, сын Иудаев, и пророк Нафан, и Семей, и Риси, и сыны Давидовы не были на стороне Адони. И заколол Адония овец, и волов, и телцов у камня Зохелет, что у источника Рогел, и пригласил всех братьев своих, сыновей царя, со всеми иудеями, служившими у царя. Пророк же Нафана и Ванею, и тех сыных Соломона, брата своего, и тех сыных и Соломона, брата своего, не пригласил. Now, кто пошел за Адоней? Здесь речь идет о бунт в доме царя. О бунте в доме царя. И вы, конечно, знаете, о каком царе речь идет. О царе Давиде. А царство Давида, вообще-то, это прообраз царства Божьего в Новом Завете. Это прообраз царства Божьего в Новом Завете. Поэтому написано, что он сын Давида. Иисус сын Давидов. Он будет царствовать по лоне Давидова. То есть, это чин, который Иисус получил. Потому что его правление идет как бы иметь свои корни от Давида. Обетование, которое Бог дал Давида, это то, что исполнил Иисус. 5 стих. Адония, сын Агифи, возгордившись, говорил: я буду царем. То, что интересно, друзья, я сейчас буду проповедовать эту проповедь. И вы, конечно, те, которые были в курсе о ситуации с пастором Татьяной Шурайс, то вы поймете, что именно об этом я буду говорить сегодня. Но не о ней, но я хочу говорить о нас. Адония возгордился и говорит: я буду царем. Но то, что он не знает, что если ты уже родился в доме царя, ты автоматически будешь царем. Кто из вас знает, что принцу не надо доказывать, или не надо спорить, или драться, и бороться, напрягаться, чтобы быть принцем или царем? Кому из вас известно, что принц, потому и родился в доме царя, потому что
Он будет царем. Если ты родился уже в палаце, в доме царя, если ты законно рожденный, ты не есть незаконный ребенок, успокойся, будешь царем. Успокойся, будешь царем. Ты же принц, ты же родился в доме царя, будешь. И не надо напрягаться для этого, только каждый должен дождаться свое время. Но тут и проблема. Иногда плод выдает, или как мы говорим, сдает, да, разочарует, как это, подводит плод, плод подводит. И еще больше то, что подводит, это амбиция. Если я скажу, что я не видел амбицию, потому что амбиция не всегда плохо. Если я скажу, что я не увидел амбиции пастора Татьяна или Татьяна Шурайса, то я буду лгать вам. Я видел ее амбиции. Я даже бы сказал вам, я наоборот подталкивал ее. Где-то. Потому что амбиция – это Бога данный дар. Каждому человеку. Каждому человеку Бог дал дар стремиться достичь и добиваться что-то в жизни. Но если твоя амбиция имеет нечистая мотива, если твое мотива сердца только чтобы ради себя и своего «я» возвеличивать, тогда амбиция может стать твоим самым большим врагом. Вот, и на духовном совете все, кто там был, видели эту амбицию. Но я так верил, потому что я такой. Это вообще-то, наверное, то есть всегда самая сильная сторона человека иногда является самой слабой его стороной. Дело в том, что я всегда воспринимаю все как себе, что он хорош. У него все получится, у него хороший мотив, может быть, он изменится, чтобы что-то еще не открыто, откроется. И если действительно люди хотят меняться, это правда, это правильная позиция. И это вас не должно менять, и это меня не изменит. Если один человек подвел, это не значит, что я больше не буду поднимать людей. Нет, я буду продолжать верить людям. Я буду продолжать всех поднимать, я буду продолжать всех поощрять. Потому что Бог видел, что не все хорошие, но Он посылает дождь и на добрые, и на злые. Это нормально. Бог, поэтому и Бог, что Он любовь. Но бунт, в принципе, возможно и в любом доме, и даже в Божьем доме. Если вы прочтете Исайя, 14 глава, давайте откроем, Исайя 14, то вы обнаружите, что сам Бог это пережил. Но это Бога не изменил. То есть вас знает, что как Бог остался добрым, так и продолжал оставаться добрым. А? Аминь или нет? То, что Люцифер его предал, разве это его изменил? А? Нет. 9 стиха, давайте будем читать. 9 стиха, 14 глава. Ад преисподней пришел в движение ради тебя. Не дай Бог, чтобы ад в движение пришел ради нас. Скажи, не дай Бог, чтобы ад в движение пришел ради меня. Вот написано здесь, ад и преисподней пришел в движение ради тебя, чтобы встретить тебя при входе твоем. Это то, что мне Бог сказал на дне. На кого прогневался Бог, пойдет Татьяна Шурайса. На кого сам Бог прогневался, тот пойдет с Татьяной Шурайса. То есть тот, на кого Бог прогневался, пойдет с ней. Потому что это очень плохо закончится. Ад преисподней пришел в движение ради тебя, чтобы встретить тебя при входе твоем. Пробудил для тебя Рефаимов, все вождей земли, поднял всех царей язычников с престолов их. Все они будут говорить тебе, и ты сделался бессильным, как мы. То есть он был ангелом, он сделался бессильным, как цари земли. И ты стал подобен нам. 11 стих. В преисподнюю низвержена гордина твоя. Что происходит с гординой? Она низвергается рано или поздно. В преисподней низвержена гордость твоя, со всем шумом твоим. Под тобою
подстилается червь, и черви покров твой. Страшная судьба. И дальше, как упал ты с неба, десница, сын зари, разбился о землю, попиравший народы, а говорил в сердце своем, послушайте сюда, в чем проблема, источник падения, говорил в сердце своем, зайду, зайду, я. Когда человек начинает подчеркнуть своего я, больше, чем Божие, зайду, выше звезд Божьих, вознесу, 2 раза, 2 раз я, вознесу престол мой. Престол мой. Когда человек начинает искать свой престол, вот где проблема. Давайте не будем искать наш престол, давайте будем искать его престол. Кого-то сейчас Господь исцеляет от рак груди. Положите руку на себя именем Иисуса. Проклинаем эту опухоль. Повелеваем рассосаться во имя Иисуса. И мужчина, у кого проблема по мужской, Господь исцеляет вас сейчас. Потому что то, что мы сейчас говорим, это освобождает некоторых людей, принесет свободу нам. Так, зайду на небо, выше звезд Божий, когда человек хочет себя, вознесу престол мой и сяду. Видите, я вознесу, я сяду, я зайду. Сяду на горе, в солме богов, на краю севера. Зайду на высоте, видите, опять зайду, облачные, буду подобен Всевышнему. Видите, недоволен, он хочет быть как Всевышний. Но ты, дьявол, низвержен в ад. То есть дьявол низвержен в ад, вместо того, чтобы поднялся туда, низвержен в глубине преисподней. Видящий тебя, всматриваются в тебя, размышляю о тебе, тот ли этот человек, который колебал землю, потрясал царство. Подумай, что Татьяна не хватало здесь? Уважение, церковь, большое влияние. Она позвала моим именем, как хочет, как хотела. Я знал, но и наоборот, я поощрял. Я хочу, чтобы все позвали моим именем. Но только чтобы они состоялись для Бога. Не только ради себя, но для Бога. Но теперь она захотела быть царицей, потому что поехала в Санкт-Петербург, деньги, хорошие деньги там собирают. Она думает, что это уже все, класс, меня уже знают. Она заказала книгу напечатать по 300 страниц, светлые, это самое, как я не могу себе позволить, я уже 10 лет в служении. По 200 тысяч экземпляров. Откуда деньги-то? Я только делал по экземпляру по 5 тысяч. А она по 200 тысяч сразу. Героиня такая. Снимает зал за один день $600. То, что мы здесь не можем себе позволить. А теперь мы говорим, хочет уходить? Хорошо, уходи. Только потому что она написала нам письмо. Я хочу уходить, потому что вы тут меня мешаете. Хочет уходи, но оставь церковь. Это же посольство Божие. Ты же на авторитете посольства Божие построил. И она взяла, это моя церковь. Хорошо, если это твоя церковь, тогда начни свое с нуля. Без посольства Божие, без имя, авторитета церкви. Еще $4000, которые мы дали на открытие церкви. Ну, хотя бы верни. Или 45 тысяч, которые мы отдали на открытие центра восстановления личности. Хотя бы это верни. То, что даже и диплом фальшивый дал людям диплом. Ну, барышня. Не гиния. Но это не первый раз. Вот Адония, который уже имел достоинство, он был в доме отца. Он уже родился с принцем. Ты будешь царем. Но ты должен ждать свое время. Это как написано, что вот если Иезекииль еще будем читать, что это десница утренняя, это вот дьявол, он был красив видом, что он был построен со всеми музыкальными инструментами, со всеми почестями. Вот в том-то и проблема. Когда мы одарованы Богом, это еще не значит, что мы единственные такие.
Бог одарует нас, чтобы мы могли Ему поклоняться нашей красотой, нашей способности. Конечно, она тоже так и говорит, я Богу, мы будем Бога. Но нельзя возвышать себя лучше других. Это все начинается с одного. Когда мы начинаем видеть себя, что мы лучше других. Вот вся беда с этого начинается. Я себя даже специально, уничижаю специально. Только чтобы, не дай Бог, гордыня не зайдет. Вы видите, что когда я, даже другие люди проповедуют в церкви, я кричу больше всех. Не потому что я не знаю, о чем они говорят, но я стараюсь возвещать другого выше себя. Когда Бог это говорит нам, поднимайте, возвещайте, посчитайте других выше себя. Это не ради этого другого, это ради себя. Чтобы ты потом не стал жертвой, чтобы ты потом в кружку не упал, не попал. Потому что возвещайте других выше себя, это для нас полезно. Чтобы мы не попали в гордость. Всегда видите в других что-то положительное, что-то хорошее, что-то, когда любой человек проповедует, даже наши пасторы, даже наши лидеры, даже просто прихожане нашей церкви здесь. Я всегда себе думаю, Боже, я не смогу так проповедовать, как этот парень проповедует. Я не смогу так сказать, как он говорит. Я не могу получить такое откровение, потому что я понял. Если я начну видеть все свысока, ниже, что вот, а я старше, а я больше, все равно. Это проблема. Возвещайте, как Иисус Христос. Он был выше всех, но он стал ниже всех. Взял образ раба на себе. Но теперь же уже страшное дело с Татьяной, потому что она уже не за что платить за аренду сейчас. Это во-первых, потому что уже все. Народ разбегается. Во-вторых, все институты, которые учатся у нее, которые посылали студенты, теперь они уже от меня получили письмо, уже начали отзывать своих студентов. Все. Между прочим, надо еще по почте, не только по интернету, те, которые видели по интернету, надо еще по почте, потому что точно таким же образом, как я могу с крепостью и со всем моим весом помочь человеку подняться, только таким же образом у меня хватит силы. Если кто, как Татьяна сейчас себя повел, у меня хватит силы, чтобы его опустить до земли так, что ты вообще еще хуже будешь, когда она была никто. Это страшно, когда, вы знаете, написано, что, я где-то пословица такая африканская, говорит, когда деревья маленькие падают, тогда никто не замешает. Но даже ты ходишь по лесу и ты отталкиваешь, и они падают, никто не замешает. Но и дьявол не хочет, когда большие идут буря и это ветер. Эти маленькие цветы, или как это называется, трава, они не падают. Трава, они только наклоняются, а потом, когда закончится ветры, они поднимаются опять. Но вот, когда ветры такие большие дубы, знаете, что падает? Большие дубы и большие самые. Вы знаете, почему они падают? И когда они падают, потому что они уже вес и противостоят. Они должны быть крепкие корни, чтобы противостоять. Если ты поднялся быстро без корней, и ты не запустил корни, когда эти ветры начинают дуть, надо же как-то либо устоять, либо падать. А дьявол заинтересован, не чтобы ты падал, когда ты еще маленький. Поэтому запусти корни, пока ты еще маленький. Устрой себе характер. Потому что проблема Люцифера в том, что он был красив, но он не имел глубокий характер. У него не был характер Бога. А то, в чем преимущество Бога перед ним, как раз это в характере. И то же самое у нас сегодня, друзья. Вы можете видеть людей, разных людей, которые одарованы, которые имеют помазание, которые имеют дары. Но вот дары не надо трудиться для даров. Дары Бог дает. Вот характер, это то, что укореняет нас. Важно, чтобы мы с вами работали над характером. Что такое характер? Плоды Духа Святого. Вот 8 плоды, Галатам 5 глава, 21-22 стих. И работай над тем, чтобы эти плоды укоренились в твоей жизни. Почему я это говорю? Я не хочу, чтобы кто-то с кем-то из нас это избило. Я хочу, чтобы сохранить вас. То есть работать над характером. Пускай другие обижаются, пускай другие ходят в гневе, пускай другие критикуют других, но не будь таким людей. Я уже вижу очень много негативных у всех, но я никогда это не скажу, потому что я не призван разрушать, я призван созидать. Это характер.
Это надо же себя держать так, чтобы видеть плохое и не сказать. И наоборот подчеркивать положительное. Это характер называется. Или если вы хотите знать, что такое характер, посмотрите 1 Коринфянам 13 глава любви. И все пункты, любовь не гордится, не превозносится. Вот эти все пункты, работай над собой, чтобы это укоренилось в твоем сердце, чтобы это стало частью твоей жизни. Вот тогда ты можешь знать, что я стабильный, все, я стою, я имею корни. Потому что дьявол не заинтересован, чтобы травы падали. Но травы никто не ощущает. Но когда в дубе, когда уже большой, дьявол специально ждет. Когда человек стремится вперед без характера, дьявол ждет, чтобы он вырос большим. Тогда он посылает такие бури и испытания, деньги, допустим, слава, допустим, или что-то такое. И когда эти ветры подуют, дьявол почему ждет, пока ты большой? Потому что когда дуб падает, определенный шум идет с этим. Допустим, если бы кто-то из вас, лидеров, сейчас упал бы, и даже если бы я снял и наказал бы, никто бы это не знал в Санкт-Петербурге, или в Молдове, или в Одессе, потому что вы даже не известны в Одессе, вас не знал в Одессе. Даже в церкви не все узнают. Потому что все это так. Но когда ты уже себя заявил, уже высоко, уже все знаю повсюду, как только без корней, как только что подует ветер, ты упал, это с падением дуба или любой, это самый огромный, весь лес чувствует, это такой шум на весь лес. Все, даже те, которые спали, просыпаются. Даже те, которые не знали до того, начинают говорить: Боже, это человек уже все, пишет. Хана. Поэтому надо нам работать над характером хорошо. Это важно. Если вы сейчас поднялись уже до определенного возраста, если вы еще не упали, Бог милует вас. Теперь начните работать над характером, чтобы тем больше Бог вас будет понимать на будущем, чтобы уже характер был обеспечен, то есть обеспечен вам. Аминь. Во-вторых, почему еще дьявол ждет, чтобы дуб стал большим, чтобы дерево стало большим, прежде чем его свалить? Потому что когда дуб падает, он никогда уже не упадет один или одним. Одним дуб не падает. Когда дуб падает, он все, что стоит в ближайший метр или сколько метров там, 10 или 20 метров, он все, не только травы уносит с собой, не только члены, жетвы повсюду. Он еще уносит с собой маленькие деревья и маленькие дубов, потому что они на дороге, он разваливает их все. Дьявол ждет такое, чтобы человек стал как бы большим, без корней, он ждет, когда свалит. Чтобы все, которые были под или имели влияние, чтобы они могли быть разрушены. Поэтому мы должны работать над собой и смотреть за собой. И первый источник падения – это гордость. Посмотрите на письмо, которое написала это. Кто-нибудь здесь, подойдите, помогите мне читать. Которое написала, как ее, Шурайс. Она же героиня такая, она или как называется. Она таким языком, что гордость пахнет в каждом слове. В каждом слове гордость пахнет. Открытое письмо обращения от президента Международной благотворительной организации «Миссия возможности», генерального директора Центра восстановления личности и преобразования общества, княгини, единственной женщины-обладательницы... Княгиня, да? Ну, молодец. Так и говорят, что теперь она приезжает в Киев и Санкт-Петербург, организирует ее людей, которые под ней здесь, которые пошли за ней, чтобы они встречали ее с фотокамерой, с вещами, и со цветами, с вещами, с цветами, и салютом прямо на вокзале. Это уже до такого дошло. И даже вчера, в субботу, она приехала отсюда в Санкт-Петербург, она инструктировала все, чтобы то же самое сделали.
салют, цветы и свечи. Настолько человек ищет почета и уважения до такого, чтобы уже даже, это же, ну кто мы такие? Кто из вас будет первым, пускай будет последним. А кто будет, ну даже больше, пускай будет меньше. Ну, представляете? Я говорю, ну я видел всякого, и Иваника, и кого, но такого я не видел. Единственной женщиной-обладательницей Константиновского ордена Святого Георгия. Единственная. Единственная что? Единственной женщиной-обладательницей Константиновского ордена Святого Георгия дома Романовых за выдающиеся заслуги в утверждении высоких христианских и общечеловеческих ценностей, взаимообогащение культур, сближение наций и народностей, укрепление мира, развитие дружественных и братских отношений между государствами Татьяны Николаевны Николиной-Шурайц. Предназначается для пасторов, лидеров, деканов и общественности. Уважаемые братья и сестры, дорогие друзья, в декабре 2001 года я получила предложение от пастора Сандея Деладжа оставить свою церковь в городе Вышгороде и перейти в церковь Слова Веры в городе Киеве в качестве пастыря. В марте 2002 года мне предложили заняться... Она не объясняет, почему. Она не говорит, это из-за того, что церковь в Вышгороде из 200 или 250 человек развалилась до 30 человек. А вы знаете почему? Потому что однажды, а я же люблю все поощрять, я ее взял с собой в Санкт-Петербург. Чтобы она, ну, потому что у нее была там ситуация дома, я не буду вам рассказывать подробности. Короче, депрессия была такая, но она хотела покончить самоубийством вообще-то. Я должен поддержать. А я такой, это мое, я людей восстанавливаю. Я поехал туда к ней в Литиже, в село, я ее собрал. Я сказал, я возьму тебя с собой в Санкт-Петербург. Мы дал ей поселиться вместе со мной в гостинице, где меня же принимают как старшего служителя. И кроме этого, сделали там конференцию, я дал ей выступы и так далее. Пастор Василий тоже был. Но что-то он не стал княгиной после этого. Князем не стал. Но ничего. И после этого она, потому что там же после поездки дала уже деньги, пожертвования. И она чувствовала вкус денег. Но доллары дают. Потому что она была со мной, служила и дали деньги. После этого она начала почти каждую неделю ездить из церкви. Я говорю, вы даже не представляете себе, сколько умоляют меня на сегодняшний день. Сколько меня умоляют, чтобы переехать в любую страну. Или сколько у меня приглашений, сколько я отказываю. И сколько денег дают мне. То, что она соблазнилась на $400, это ерунда. Мне дают на мое 10 раз больше. То есть, если вы не обрезаны в деньгах, это большая проблема. Она начала так ездить, что церковь просто практически не начала заниматься церковью. Потому что ездить еще больше, деньги собирает, ездить еще больше, деньги собирает. Это еще не за рубежом, это еще здесь мелкие деньги, это копейки собирает. И думаю, что это деньги. И начала размножать свои кассеты, чтобы деньги заработать. Это даже ладно, что свои кассеты. Эти все деканы, которые учат в библейской школе, она берет их кассеты, все их кассеты тиражирует, продает, и этим людям ни копейки не дает. Предпринимательница у нас. А когда эти спрашивают, пастор, вы же хотя бы какие-то копейки нам. Говоришь, вы еще маленькие, вы подрастете. Сначала вы должны работать там, а потом, может, вы когда-нибудь подрастете. И так нельзя. Нельзя любить деньги. Деньги это инструмент. Деньги это средство. Деньги это не... если ты не будешь относиться к деньгам как к бумаге, у тебя все, крыша поедет однажды, потому что все равно соблазн будет. Я сейчас ее спрашиваю, принесите мне отсчет хотя бы за деньги, которые я вам дал. Это же не мои деньги. Церковные деньги. Исчезла, не может прийти. Чтобы дать отсчет дать. Давайте будем смотреть за свое сердце, друзья.
В марте 2002 года мне предложили заняться созданием и организацией Центра восстановления личности и преобразования общества. Данное название я почерпнула из книги Исайя 58:12. «И застроятся потомками твоими пустыни вековые. Ты восстановишь основания многих поколений, и будут называть тебя восстановителем развалин, возобновителем путей для населения». В период с марта 2002 по сентябрь 2003 года работа Центра блокировалась различными методами. Представьте себе, как это блокировалось. Когда я постоянно говорю, сколько раз вы слышали, чтобы я говорил о Центре восстановления личности и преобразования общества, идите туда, учитесь и так далее. Но здесь сколько объявлений, свидетельств было. Дальше. Строились препоны для проведения объявлений и презентации Центра, для проведения занятий. Особенное противостояние работе Центра увеличилось во время моей работы в городе Санкт-Петербурге, где я проводила евангелизацию, учреждала поместную церковь и школу Божьих Орлов. В течение лета 2003 года была проведена блокада деятельности Центра в Церкви Посольства Божьей. При неоднократном обращении к помощнику старшего пастора Белоножко о помощи найти помещение для работы Центра, кроме отговорок ни о каком содействии не было и речи. Сейчас понятно, глядя, какие усилия брошены в настоящее время на восстановление Центра в мое отсутствие. Массовая агитация на всех собраниях, без исключения и так далее. Хорошо заметен уровень лицемерия организаторов блокады, и понятно, что никаких трудностей у организаторов не было, а всего лишь нежелание помогать и откровенное пренебрежение к моей духовной работе. Хорошо, ладно, даже допустим, что так она была. Ну, тебя обидели. Хорошо, не дали, как это, рекламировать это сам, допустим, даже так было. Но приди к пастору, скажи, или, ну, хорошо, ну что, разве мы себя, ищем себя своего какой-то? Сколько раз вот все пасторы, которые здесь, они вам скажут, сколько раз их обижали, прямо на духовном совете? Или сколько раз, когда они уже пастора, их пренебрегали? Сколько, миллион раз? Но ты не будешь из-за этого скандала закатать. По прибытии в Киев в октябре 2003 года я заметила странные обстоятельства. В плане развития Церкви Посольства Божьей не было упоминания о функционировании Центра. В буклете Иисус Навин в перечне преподавателей... Обида чувствуется, не было упоминания. Ну, то, что не было упоминания, ну чего-то, ну пускай не упоминал, пускай Бог позаботится. Дальше. В буклете Иисус Навин в перечне преподавателей не было упоминания обо мне как о пасторе. Буклеты программы церкви есть в наличии. На стенде «Великие женщины-служители» отсутствовала информация обо мне как о пасторе. Ну, зачем тебе быть великий, женщина? Будь великим перед Богом, Бог тебя потом сделает великим сам. Ну, какая разница? Но почему я все это считаю? Ради вас, братья и сестры. Потому что вы сейчас, может быть, вы все покорны, пока нету власти. Но кто его знает, когда я вас поставлю над церковью, может быть, в каком-то на Троещине или Харьковской, или куда-то вас поставят сейчас. И уже все, песни начинают петься. То есть очень важно, чтобы когда мы маленькие, чтобы мы уже работали над своими сердцами. Чтобы тогда, когда Бог поднимет, чтобы мы могли быть праведными перед Богом. Таким образом, моя духовная работа была стерта с документов и удалена из наглядной агитации церкви. Ну что? Агитация. Пускай Бог тебе делает агитацию и рекламу. В личной беседе с Белоножко я высказала свое недовольство происходящими событиями и высказалась о своем недоверии к организаторам данной блокады. Пастор Сандея Деладжа встретиться со мной не изъявил желания, а когда я записалась к нему на прием как пастор, ушел в уединение. Так и не удалось поговорить с пастором перед отъездом. Стоп. Как это? Вы представьте, что она вообще говорит? Оставить уединение, да? И вот не пойду в уединение, потому что мне надо какой-то княгиной встретиться. Потому что если я не буду с Богом, я даже от семьи ухожу, чтобы быть в уединении. То, что с ней. Да? Претензия такая. Нашла претензию, чтобы выставлять. Но запиши в следующей неделе. Или после уединения приди. Ну какая проблема? Ну? А? Брат говорит, сама пускай идем в уединение лучше. Это вообще было бы решение вопроса вообще. Потому что Бог бы проговорил там. А то некогда я и в уединение уйти. Выясняет отношения.
Находясь в городе Санкт-Петербурге, я узнаю, что в мое отсутствие пастор Сандей и Духовный совет собрали моих деканов центра. При этом в некорректной форме было оказано грубое психологическое давление на людей для того, чтобы развалить созданную мной структуру и унизить результаты и методы моей работы. В связи с тем, что моя международная благотворительная организация «Миссия возможностей» является самостоятельным юридическим органом и финансовые отношения с Церковью Посольства Божье полностью закрыты, Молодец. я оставляю за собой право вернуться к самостоятельной духовной деятельности. Вот видите, что говорит? Самостоятельная организация. Получается, что я сказал, я начал это самое. Вы помните, когда у нас было собрание, семинар мудрости? Я тогда проповедовал о том, что мы должны вторгаться в общество и начинать общественные организации, начинать разные это самые, что нам надо вообще институт пересмотреть. И начинать делать его как институт преобразования общества. И я тогда отменил вечерний Иисус Навин. И я все студентов, она же не набрала, это Иисус Навин набрала 800 студентов. И я сказал, чтобы они все туда шли. А это уже ее теперь. Хорошо, ладно ее. Хорошо, то, что тогда церковь, студенты же дали деньги. Верни хотя бы студентам деньги, им же надо продолжать исчезло. Я тебе дал 47 тысяч, верни то, что я тебе дал, исчезло. Ну разве это дело? Ну разве это дело? Аппаратуры куплены и так далее, ну а тебе доставь. Это мое и все. Ну молодец. Здесь были вчера ребята, Черновецкий, Алина Степановна, они просто говорили, что пастор, пускай Бог вам даст мудрость, потому что если бы это в миру, это не надо, чтобы вообще ее не выпускать с тюрьмы. Вообще, чтобы пускай гниет там и все. А я специально не буду даже молиться, чтобы Бог наказал, что я даже не буду это делать. Не буду, потому что я знаю, что чем это может закончиться. Поэтому я специально, если молиться, только ее благословляю, потому что я специально жду. Потому что она слишком много уже берет, это уже нехорошо. Честно. Но я еще ее благословляю. Но то, что чем я использовал раньше, чтобы ее толкнуть, теперь я имею право это отозвать, основу поддержки. Это то, что я и делаю. Чтобы люди знали, что за ней не стоит идти. А в перспективе при упоминании моего имени и моего служения в уничижительной форме я оставляю за собой право обращения в прессу, к общественности и так далее, во избежание грубых психологических давлений и гонений. Представьте, а в ней никого угрожает. В унизительной форме оставляю за собой право. Ну, молодец. Вообще не похоже, что христианин пишет. Являясь гражданкой Украины и уроженкой России. Мы это знаем, что пастор Сандей не гражданин Украины и не уроженка России. Что? Ну, молодец, что там? Имея титул княгини дома Романовых. Ну, еще как. Являясь единственной в мире женщиной, награжденной орденом Романовых нерелигиозной организации. Молодец. За международную просветительскую и духовную деятельность, считаю свой статус как пастыря-просветителя и президента международной благотворительной организации «Миссия возможностей» неизмеримо выше тех людей, которые позволяют клевету в мою сторону. Желаю всем моим братьям и сестрам... Это же пахнет тот же самый дух, как Люцифер. Я. Ну кто... Желаю всем моим братьям и сестрам, друзьям мудрости, стойкости, радости, веры и любви и приглашаю к сотрудничеству для прославления имени Божьего. Кто скажет, сколько сейчас неба ангелов пошло с Люцифером? Кто знает? 3 сейчас. Вы грамотные такие ребята. У меня есть здесь пункты, 10 пунктов. Она же, кто-то написал письмо, что скажите, за что вы сняли ее. Какое письмо? Вы посмотрите, какое письмо я получил от некоторых членов церкви. Почему чтобы вы знали, почему я объясняю это. Мне не надо было это объяснить, потому что вы это меня знаете. Одно слово хватит. Если я ее отстранил, я знаю, что вы, основные народ, должны поверить, что значит что-то не то. Но я это должен считать, потому что посмотрите, какое письмо я получил от некоторых так называемых членов Посольства Божьего.
Апостолу Сандею Аделаджа, Духовному Совету Церкви Посольства Божье, заявление. Мы, граждане Украины, члены Церкви Посольства Божье, ученики пастыря и апостола Татьяны Николаевны Николиной-Шурайц, обращаемся к вам с просьбой дать публичное разъяснение причин и мотивацию отлучения Церкви Посольства Божье пастора Николиной-Шурайц Татьяны Николаевны. Мы не разделяем создавшееся мнение о духовно-просветительской деятельности пастора Татьяны Николаевны и выступаем за уважительное отношение к ней как личности, пастору, учителю и наставнику, к ее вкладу в создание... Они уже не разделяют, даже не выслушавшие нашу сторону. Они просят объясните нам собрание, и уже позиция есть, не разделяем. Когда вы еще даже не выслушали, что просят. К ее вкладу в создание Центра восстановления личности и преобразования общества Международной библейской школы Божьих Орлов. Мы возмущены тем фактом, что анализ ее деятельности, принятие решения о вынесении вердикта было произведено в ее отсутствие в одностороннем порядке. Вот, это же не мы ее исключили, она сама, я оставляю за себя право начинать самостоятельно дальше. Просим дать устный ответ на данное заявление на общем собрании Церкви Посольства Божье в течение 10 дней с момента получения заявления. А то, что будет, не знаю, что будет. Они же говорят, что а то разберемся с 10 дней, да. Суд будет. Вы видите, что они уже захвачены этим же духом. 100%. Это ее пушек, да? Но здесь же подписали другие люди, тоже подписали. Повторяется, да? Просветительская деятельность. Дух тоже. Но одно я могу сказать, дух тоже, да. А также письменный ответ в этот же срок по следующему адресу. 13 декабря 2003 года. Ученики пастыря Татьяны Николаевны Николиной-Шурайц. Косяченко, Демченко, не знаю, Корефелова, Корефелова 2, Коваль, Белок, Вишнюк, Гармаш, Опришка, Скрипченко, 2 человека, Анишкина, Костарев, Амельянюк, Кузина, Томах, Баженская, Монакова, Ахрименко и несколько фамилий я не разобрала. Почерк. Если они в зале, вот пишут, это все из Вещгорода, да? Не из которые из Вещгорода, да? Но ничего. Коваль, какой инициал? Монакова И.Р., Коваль Е.С. То есть, это же смешно, да? А какой же они ученики Татьяны, когда эти же люди, ни один из них не показывал шерсть, я могу вам ответственно сказать, ни один из них не показывал шерсть Татьяны. Они все из нашей церкви, которые мы дали им, студентам, учиться, потому что она просто заразила их этим духом. Даже церкви в Вышгороде, люди не каялись у нее. Люди стали 30 осталось. И когда я дал ей церкви в Вышгороде, я поставил ей на церковь, было 60 человек. И через 5 лет 30 осталось. Но давайте вернемся к Адони. 1 глава, 3 Псалм. Хочу вам указать некоторые вещи, которые вы должны остерегаться, братья. Гордость, я вам это уже сказал, я буду царем. Не спешите, братья и сестры, мы все будем царями, но пускай Бог нас поставит царями. Аминь. Я буду царем, и 5 стих. И завел себя колесницы, и садников, и 50 человек скороходов. Слушайте сюда. Любой бунтарь всегда найдет последователей. Это 100%. Напишите это себе. Любой бунтарь всегда найдет последователей. Почему? Потому что они заводят себя колесницы и садников. То есть какие-то высокозвучные какие-то титулы. Как, допустим, здесь царица, или как она сказала. Княгиня какой-то, культурно-просветительский, разные садников. Они это же какие-то люди привлекают. Они же хотят
Возле бить человека, который что-то может им дать, чтобы через нее, может быть, они что-то состоятся. И эти люди соблазняются, и вот в этом случае они навлекут на себя такую неприятность. Потому что уже есть группа людей, ее ученики, это Татьяны, которые в прошлом году, в настоящее время попали в такое заблуждение, не то что заблуждение, стала, сектой. А Бог мне это уже сказал. Татьяна, она, прежде чем она опомнится, и эти люди все убегут потом от нее, но это станет сначала сектой. Я вам ответственно говорю. Это станет культом, через который люди просто начнут попадать в психушку и так далее. Потому что это уже произошло. Вот группа, которая у нее училась Божий Орлов, какая-то Лариса там была, и какие-то, как и зовут еще остальные. Какой-то... Люди, некоторые из вас должны знать их, эти люди. Они, настолько уже стали невменяемыми, что они собираются в квартире, они, шудят. Один брат попал к ним на группу, они указали на него так, что ты не свободен, мы будем выгонять без него. Он говорит, что эту пальцу, которую указали на его, Год сейчас, он не мог видеть в этом глазу. Может быть, он здесь. Это брат. И только что ко мне пришел и получил освобождение и исцеление. А другой человек попал вообще в психиатрическую больницу. И если человек разведен и не женат, они говорят, я одержимый, из-за этого ты не можешь. Они такие сейчас, они с утра до вечера танцуют где-то там. И она, я уже даже поймал Татьяну, говорю, ты же сказала, что они твои ученики, давай измени. Она уже дайте мне время, дайте мне 3 месяца, я буду менять их. Это в результате того, что она вложила в них. Она сама уже не могла их менять. И я говорю, а потом через 3 месяца, я говорю, что с ними, ты уже изменила их? Она говорит, и мне не удалось, и мне уже не слушают. Видите? Это только чуть-чуть того, что будет сейчас. 6 стих. Отец же никогда не стеснял его вопросом, для чего ты это делаешь. Он же бил, это как я. Хотя я говорил ей много, о нем много раз каялась в нашем офисе, на духовном совете каялась. Но не меняется. Он же был очень красив и родился после Авесолома. Так? 7 стих. И советовался он с Иавом, сыном. Кто пошел с Адоней? Кто пошел с ним? Вот пошел с ним Иав, сыном Саруиным, и с Авиафаром, священник, и они помогали ему, Адоней. Но самое главное, это не то, что кто пошел с ним, самое главное. Но самое главное, кто не пошел с ним. Но 8 стих. Но священник Садок, и Ванея, сын Иудаев, и пророк Нафан, и Семей, и Руси, и сыны Давидови не были на стороне Адони. Вот почему я проповедую эту проповедь. Что вы все знаете пастора Татьяна, и некоторые из вас, кто учился у нее когда-нибудь. Вот несмотря на это, вы смогли принять трезвое решение, да? То есть важно не то, кто пошел с бунтарем, а важно, кто смог разобраться и остаться. Вот ради вас, я хочу сказать, вот это всегда было в Библии. Допустим, когда это было у Бога, да? Но там были все ангелы были разделены на 3 части, да? Но прославление возглавлял кто? Люцифер. Вторая часть воинов возглавлял Михаил, архангел. И третья посланников возглавлял Гавриил. Гавриил, да? Гавриил. Вот, из этих все, 1/3 пошла за Люцифером, но не то, кто пошел, они потом стали бесами. Это те бесы, которые мы сейчас видим. Но не это важно. Важнее тот, кто не пошел за ним. Важнее те, которые остались. А кто остался, это вы. Поэтому дайте Богу славу, что слава тебе, Господи. Почему? Потому что всегда бунтари найдут свои сторонники. Но, посмотрите, священник Садок не пошел. Ваней не пошел.
Иудаев не пошел, пророк Нафан не пошел, и Семей не пошел, и Руси не пошел. Но посмотрите, самое главное, кто не пошел. Сильные, не? Посмотрите, 8 стих. Сильные Давидовы разобрались. Сильные Давидовы разобрались. И у меня даже нету причины, чтобы сказать, что это решение правильное или нет. Но если духовный совет все, уже написано духовный совет, это не один, это все, ни один пастор не стоя на ее сторону. Все. Сильные Давиды. Если вы видите, всегда выбирай, где сильный стоять. Вот всегда смотри на сильных. Всегда смотри на сильные Давидовы. Всегда смотри на основной состав. Всегда видит костяк. Если костяк говорит, не все же могут быть в заблуждении. Все пасторы сразу не могут быть в заблуждении. Значит, один не прав. Вы понимаете меня? Вот, если я еще, если даже так говорит, честно, это я же милую постоянно. Как-то прощаю. Вот я вам скажу, насколько я уже терпеть Татьяны, что даже дьявол меня не может обвинить. Даже сам сатана скажет, да. Если Сандей уже говорит, что человеком ничего не поможет, то это уже не то, что Бог. Даже дьявол сам знает, что это уже ничего не поможет. Точно, что ты постарался. Потому что столько вещей я терпел. Но, короче, еще один фактор, который вам интересно будет. Почему постоянно те, которые бунтуют, они всегда используют ресурсы и средства, и возможности именно того, против кого они бунтуют. Но если он плохой, если царь Давид плохой, хорошо, чего ты его скороходов берешь? Чего ты его колесницы используешь? Но он же плохой. Оставь его вещи, оставь его священник, оставь его пророков, оставь его помощников и советников. Зачем их? Они же плохие. Хорошо, оставь его. Ты же лучше. Ты начни свое какое-то ресурс использовать. Непонятно вам? Если дерево плохое, чего ты кушаешь его с плода? Непонятно вам? Если дерево плохое, чего ты ешь его плод? Это как Татьяна сейчас. Она говорит, вы блокируете нас, вы не хотите с вами. Она, ну тогда, зачем тогда ты мои деньги собрал? Ну дай мне тогда деньги церкви, ну. Если ты такие плохие, зачем ты моих людей собрал? Они же не у тебя покаялись, они у людей покаялись. Верни людей, но своим пасторам. Или зачем ты тогда аппаратуры, кассеты собираешь чужих людей, которые, они здесь, вот эти деканы здесь сидят. Они читали лекции, они даже не имеют копии или оригинал своей проповеди. Собрали все и продает за деньги. Ну как можно, ну? Если плохие, тогда оставь им свои вещи, тогда ты сам придумай свое что-нибудь. Но ничего. И не хочу, чтобы кто-то говорил плохо о Татьяне. Только надо молиться за нее, благословлять и остерегаться ее словом, ее учением и ее делами. Она не тот человек. 10 стих. Пророка же Нафана, Иванея и тех сильных, и Соломона, брата своего, не пригласил. Видите, он не мог трогать сильных. Он не мог трогать те, которые уже в духе Давида. Те, которые уже укоренились в доме Давидове. Он не мог тронуть их. Хотя они видели эти сильные, могли бы сказать, сам Давид виноват. Почему он никогда его не исправлял? Написано же там, что Давид никогда ему никакое плохое слово не сказал. Никогда его не исправлял даже. Кто-то могли бы сказать, почему сам Давид виноват. Но даже если Давид виноват, это не оправдание для бунта. Даже в Авесалом, да, в случае Авесалома, можно было сказать, что Давид виноват. Но даже при этом Бог судил и Авесалома, и все, которые были против Давида. Поэтому Саул же говорит, я никогда не подниму руку на помазанника. Или Давид. Давид на Саула не хотел поднять руку. Потому что это нельзя. И теперь, в случае с Татьяной, она же сама говорит, вы не помните, кто ее проповедь, что в жизни вам нужно две встречи. Первая встреча с Богом,
Вторая встреча с человеком, который вас поднимет до вашего уровня. Правильно, да? Она же такое всегда говорила. Вот. И теперь этот человек уже чтобы говорить, что угрожать еще. И говорить, то есть... Конечно, себе, это же естественно. Потому что если ты поднимаешь руку на человека, который выше тебя, ты получишь двойной удар. Нехорошо. Но самое страшное сейчас, то, что с Татьяной сейчас происходит, в том, что она познакомилась с каким-то парапсихологом. Как бы парапсихолог, это экстрасенсы, которые прикрываются всякими. Это самое. Она же ищет защиту теперь. И пошла к этому экстрасенсу, который не разрешает, чтобы его снимали, не разрешает, чтобы записывать его кассеты. Короче, она начала использовать эти психологические, это самое, и сейчас работает с этим человеком. И именно, я думаю, что с этой подачи эти люди с ума сошли. И это уже секта образуется. И надо быть осторожным от ее учения и от нее. Конкретно надо быть осторожным. От кассеты надо переписать какие-то здоровые проповеди на них. Потому что у нас даже есть имя этого человека и фамилия этого человека, экстрасенса, который работает с ней. Ну что скажешь? Благословляем. Теперь, конечно, что я скажу вам? Хочу сказать и попросить у вас прощения. Потому что, когда я это говорю на посту, многие люди, женщины, они говорят, почему так поздно? Они видели это все. И они говорили, почему так поздно? Но поймите мое положение. Даже здесь, в воскресенье вчера, когда я говорил, мне записку пишут. Надо было давно это делать. Но поймите мое положение. И все равно, хотя я беру на себя эту вину, что не раньше. Но я беру на себя эту вину. Но я хочу, чтобы вы поняли мое положение. Если бы я раньше сразу бы ее остановил, было бы больше людей, которые бы сказали, что мне ей не дали шанс. Но сейчас не я ее, она сама написала. Если бы я просто сам пошел и говорил, было бы мне тяжелее доказать. Но теперь, когда я дождался времени, чтобы она сама написала такое, то есть мне уже не надо ничего доказать. То есть, хотя, говорят, вы же видели раньше, но я-то верю человеку. Если человек кается, плачет у меня, рыдает, я же должен как-то довериться, что это действительно покаяние искренне. Я дал шанс, чтобы видеть. А перед постом, как раз ты упомянул о сне, я расскажу, что пастор из Луганска, пастор Сергей, он говорит на посту, приехал, и говорит, я приехал в Киев, пастор, и я захожу в манеж, и вижу вас, и вы одеты в таком рабочей форме, как это. Рабочей форме, как бы грязный так. Комбинезоны рабочие, и грязные. И говорит, у вас такой рабочий, это самый вы дрилл, или какой-то там держите. Я говорю, такая большая церковь, и никто не мог, я делал ремонт в стенах, и он говорит, такая большая церковь, и некому помочь пастору, чего вы сами, давайте я вам помогу. Я говорю, нет, здесь я сам должен делать, никто не может, потому что никто не видит, насколько это, и здесь есть черви, или как это, черви, которые проникают в здание, в стены церкви, здание здесь, и они начинают войти в глубину, в исток, в фундамент, и начинают есть оттуда основание церкви. И если я сам не разберу, они разрушат здание. И я сам должен это все вытаскать и убивать эти все черви. То есть я понял, пока я здесь есть пастор, я вам хочу это сказать, я не позволю, чтобы эту церковь превратить в такую, как православные или какие-то там другие церкви, откуда мы все пришли. Почему мы сюда пришли? Мы пришли сюда, потому что там мы не могли найти правду. Мы пришли сюда, чтобы мы покрывали. Мне говорят, пастор, нельзя же это ее отключить, потому что многие люди пойдут за ней. Пускай от всю церковь пойдет за ней. Но лучше, чтобы это неправда, это беззаконие остановилось. Я лучше любой ценой уничтожу этот источник. Кто бы он ни был в этой церкви, кто будет заниматься беззаконием, кто будет заниматься неправдой, кто будет заниматься разрушением людей. Вот пока я жив, даже если я не буду здесь, на Украине, я это не позволю.
мы будем это искоренять и убивать, и уничтожать этот дух странный и чужой. Это не дух нашей церкви. И все годы, как я эта церковь начал, ни одно такое случай. Все проблемы, которые у меня были за всеми пасторами, в сравнении только с Татьяной, у нее перевесит все эти проблемы с пасторами 10 раз. Только ее проблемы, которые я сталкивался с ней. Поэтому мы не будем позволять это. Даже если эти люди пойдут за ней, а они так пожелают горько, потому что Татьяна умеет влюблять людей в себе сначала, а потом начинает так их ломать и использовать. Я могу вам собрать в Вышгороде или здесь в Киеве не меньше 100 человек, которые ушли из церкви, были поломаны судьбы только из-за Татьяны. Потому что она влюбляет в себя сначала, а потом начинает просто ломать и уничтожать людей. Это страшное дело. Я тоже по поводу Татьяны сказал бы, мне давно с нее хотелось беса выгнать. Так, в 2 словах. Потому что моя ученица с Беларуси, она действительно попала в обольщение когда-то. Я уже 7 месяцев или 8 назад запретил ее кассеты на служение исцеления слушать. Потому что мне не хотелось обижать пастыря нашего. Я его люблю, пастыря Сандея, пастыря София. Но все, кто служение исцеления, они знают, что я запретил, потому что ко мне приходили на прием люди и жаловались, особенно об отчуждении кассеты, которую человека я нашел в реанимации отравленного. Это наша сестра, потом она уехала в Беларусь, и слава Богу, ее откачали. Но я хотел бы сказать об сне, который был у меня незадолго до поста. Мне приснился такой сон, как бы наша церковь, вот на маршрутках, кто только в разном, кто-то раньше, кто-то позже, мы как бы едем домой, да, на таких маршрутках. И вдруг какая-то остановка, и на этой остановке обязательно, и так мы быстро едем, так качественно, надо выйти и пройти пешком. И это надо пройти пешком через какой-то типа вот такого, как манеж, большой такой красочный гипермаркет, как бы. И ты должен обязательно туда войти, и обязательно ты оттуда, должен выйти. И вот я зашел в этот гипермаркет, а на выходе, я уже когда входил, я видел пастыря Василия и других наших пастырей, они выходили оттуда. И вот я обходил этот гипермаркет, там предлагалось все. То есть и все это предлагалось бесплатно. То есть машины, квартиры, там, ордена какие-то. Еще я остановился, допустим, и я шел, думал, вообще нечего взять здесь. Так я смотрю, что сердце мое ни к чему не прилеплено. Единственное, куда я подошел, был хлеб. И я брал этот хлеб, и конфеты тоже как хлеб, и печенье как хлеб. И мы набрали, с кем-то я был, как хлеба этого. И когда мы подходили на выход, нас тормознули вроде бы такие, как обольщение, продавцы красивые. И они говорят, вот ордена, вот медали, такие Брежнев носил. Я говорю, это игрушки же. Они говорят, нет, это самые настоящие, смотрите, в них бриллианты в этих медалях. Потом... Я помню, что написано в этой конференции, вы уже воссорили без нас. Это, наверное, она побежала вперед получить княгиня без нас. Да, вы сейчас дослушаете, вы поймете, потому что все это пройдут такое. То есть, может быть, вы не увидите это физически в таком сном, но физически вы пройдете. И вы знаете, мне так смешно стало. И там стоял вот такой орден, весь бриллиантов, настоящие бриллианты. Для меня это казалась игрушка. Я говорю, да это же игрушка. Она говорит, нет, это настоящая. Я говорю, это для вас настоящая, а для меня это игрушка. И когда она как на кассах, знаете, в гипермаркете, то есть написано, кто только с одним хлебом, то как зеленая улица, проходите вне очереди. А тот, кто набрал этих орденов, медали, талон на машину, там еще, там такая очередь стоит, и все они там застряли возле этого выхода. Я вышел, и вы знаете, когда я вышел на улицу, у меня такая обладала радость, и я уже шел пешком вроде быстрее, чем на машине. Это так серьезно, то, что ты говоришь, потому что соблазн это будет на всех нас. Это так серьезно. Я это вижу миллион раз. Деньги, слава и третье все. Но власть в этом случае, слава, деньги, гордость. То, что я хотел. Слава, деньги и гордость. Слава, деньги. Слава придет. Не говорите, что слава плохо. Но вы должны уметь справляться с ней. А деньги нельзя к нему кинуться. Если вы не кинетесь на него, если вы пойдете за Богом, потом деньги будут сами кинуться за вами. И я уже шел, мне казалось, что я иду быстрее, чем я ехал на машине. То есть я не чувствовал вроде своего тела, когда я вышел из этого. И я вроде шел как по земле, да, видел зло, там что-то творится, оно меня не прикасалось. Но свой голос я слышал с неба.
я свой голос слышал с неба. И вы знаете, я понял, почему пастор Василий, допустим, я которого встретил на входе, что он такой, как бы унылый, что он, что тут брать, типа нечего тут брать. То есть он прошел легко и быстро как-то это. И я понял, и мне напомнилось, вы знаете, даже у вас нету слова, 15 испытаний первой лидерской школы. И эти испытания славой, испытания деньгами, я понял, что это гипермаркет, как бы уровень, да, это как бы то испытание последнее, где ты можешь через нее, пройдя это, ты можешь войти в благодать Божью, где тебе потом будет легко и хорошо все даваться. И Бог мне сказал, что когда я проснулся, мне сразу этот сон был открытый, что это пройдет каждый человек. Может быть, не каждый увидит, но каждый, который сегодня едет, может мчиться в дарах, там, ну, может быть, таланты, может быть, какие-то красивые проповеди, но если в сердцем это не пройдет, да, то есть он не войдет в ту благодать, чтобы слышать не с голос с неба, и чтобы то, что говорилось на посту, быть сыном единородным, да. И я шел, и там хулиганили, я говорил, они меня слушали, они ко мне все относились хорошо. То есть я управлял уже в мире духом, голосом с неба. Вот такой мне приснился сон перед постом. Я вообще редко вижу сны. Пастор Наташа, она как-то чаще, а у меня редко бывает. Спасибо. Но здесь есть вот положение этого закона, уже Черновецкий прислал. Мы только основное его вам прочтем. Вы знаете, я еще хочу добавить тому, что говорил пастор. Я поняла еще одну вещь, очень серьезную вещь. Мы должны быть благодарны Богу, что Он вытянул нас из рва погибели. Мы должны быть благодарны Богу, что Он сделал нас своими служителями. Это большое доверие, большая честь. И мы должны быть благодарны тем духовным наставникам, которые пекутся о нас. Каждый из вас имеет, или группу 12, правда, вас болит душа, вы молитесь за них и так далее. И я лично видела, потому что Татьяна пришла через меня в церковь, и я была ее как бы духовным наставником, и поднималась она через женские конференции. И первое то, что я увидела, это если она об этом даже забыла, я говорю, Таня, ты вспомни, кто тебя привел к пастору Сандею. Она сказала, нет, это не вы. Я была просто в шоке. Думаю, ну ничего себе, все. Если мы не благодарны, как дети, первая заповедь с обетованием. Слушайте, мы не будем иметь добра, мы не будем иметь долгой жизни. То есть наше служение обречено. Понимаете, о чем я говорю? Потому что она работает и в духовном смысле перед отцами. И поэтому я просто поняла, что это для нас всех урок. Бог преподал нам очень серьезный урок. Церковь, чтобы мы почитали своих наставников, даже если он молодой юноша, но он имеет группу 12, и он всем сердцем заботится о вас, почитайте этого человека. И будьте благодарны за то, что он молится за вас. Я видела, как пастор нянчился. Я скажу вам, что, может быть, потому что я ближе стою к пастору, потому что я в центральной церкви, я рядом. Я вижу, как пастор иногда просто, знаете, покрывает, лелеет, поднимает. И я думаю, Боже, какое терпение. Но я проверяю каждый раз, думаю, я бы так, наверное, еще не смогла. Вот у меня бы не хватило этого. Я такая, что я могу сказать прямо. Понимаете? И я хочу сказать, что это неблагодарное сердце. А неблагодарное сердце – это жестокое сердце. Это злое сердце. Это обманутое сердце, которое потом будет обманывать других. Это корыстолюбивое сердце, которое использует только и ничего не дает взамен. Пусть нас Бог от этого сохранит. Во имя Иисуса Христа. Лучше нам 10 раз быть тем мосточком, через который пройдут люди, чем возвыситься над теми людьми, которым мы нужны. Правда же, братья и сестры? Пастор Василий, он уезжает на этой неделе, до того, как уедет. Да. Так время было, быстро пролетело. Добрый вечер, цари! Добрый вечер, священники! Добрый вечер, все, которые называются именем Господа, который Бог, я говорю, сотворил для славы моей. Вы знаете, я в это не верил. Серьезно, Бог мне говорит... Бог мне говорит, записывай все откровения, записывай все проповеди, у тебя большое служение. Ты бы что-то говоришь, ой, Боже, бы жена покаялась, ой, Господи, а бы что сделал, ой, Господи, где-то. И я многие вещи не записал, вы знаете. А потом, когда правда Божия явилась, тут, пожалуйста, тебе одно, другое, третье, уже жена спасена и так дальше, а я во многих вещах, оказался, не готов. И когда туда бросился в экстремальной ситуации, думаю, Боже мой, где же мои конспекты? Некогда готовиться, некогда то, некогда, где же мое все? Думаю, Боже, что я Бога не слушал? Слушайте, готовьтесь, дорогие мои. По-серьезному. Я вот, посмотрите, кандидат, дедушка.
дважды, ни слова по-английски. Я не знал, что это самое, что меня судьба закинет резко. Последнюю ночь чемоданы собрали туда. И закинула судьба. Вы знаете, и что я увидел? Это тот кандидат, который в Америке вообще не проходит. Вообще ни по каким стандартам. Ни английского, ни возраста, ни молодости, ничего. И вы знаете, удивительные вещи Бог творит. Удивительные вещи творит. Я понял, что та истина, которая у нас есть, то учение, то благодать, то помазание, просто в нем стать, и оно везде нужно. Вы знаете, я сначала изгибался, думаю, они все приходят крутые, двухэтажные дома, все блестит, машины такие, джипы, лексусы ездят, боже, я таких тут еще не видел. А там они ездят все, по-английски говорят, там что ты хочешь творят. А я посмотрел, и я так это унизился, так это, думаю, боже, тут рассмотрю, как заяц в городе в Америке. Не знаю, что, куда, знаете, все новое. Все новое. И потом смотрю, этот крутой на Лексусе потерял работу. Прибегает, коленки трусятся. Вай. Это ты уже царь. Уже все трусится. Царю приходит. Да, прибегает, ой, пастор, работу потерял. Смотрю, крутой. Исчез. Теперь ты уже крутой. Да, теперь я крутой. Я говорю, давай, какие проблемы? А у них же так, если работу потерял, все, вылетаешь. И они все в страхе, не имеют веры. И я посмотрел с этим крутым, помолился, говорю, все, покой. Опять звонит, молился, все, домой к ним поехал, все. Аж получил работу, слава Богу. А потом второй раз потерял, уже легче. А третий раз уже мне не звонит. А все, аллилуйя, все в порядке. Крутой стал крутым. Вырос через годик. Вы понимаете, у людей нет основания. Основания, вот они живут в страхе, люди. На Западе, в этом самом, везде, потому что там они рабы этих, системы все. Все в кредитах, если нет, ты вылетаешь. И я увидел, я пробовал как, я вам рассказываю как своим, уже вы завтра пойдете. Я как-то изгибался, там смотрел, как-то, и мне Бог говорит, что ты унижаешь себя и то, что у тебя дана истина. Эта истина нужна всем. И мне пришлось каяться, вставать во весь рост и начать говорить правду. Серьезно, и я увидел, что только правда работает везде. Крутые, только чуть что-нибудь, сразу же коленкой стучать. Жизнь лупит, страшно. Разводится больше, чем на Украине. Особенно русские гибнут, как мухи там. Серьезно, не выживает. Потому что не видели это добра, не видели все, накинулись на то, все. Детей потеряли, разводятся. Ужасы, что творится. Ночью мне звонят, ревут, кричат, спасай нас. Нас тут много, вот тут в углу пьяные молятся. Все, много погибли. Веришь, там грешники такие, один из них покаялся, остальные пьют там. И говорят, ты что, я уже не пью. Что такое показ? В какую церковь? До Белецкого пошел. Да ты что, ты в заблуждение, куда ты пошел? Сам пьяные, алкоголики, так, попадали, так, верующие. И говорят, где тут, там же заблуждение. Вот такой народ там попадали, много чего люди попадали, и им нужна правда, им нужна благодать. Поэтому я вам в двух словах скажу, готовьтесь по-серьезному. Вот то, что все семинары, пишите сразу все. Там я смотрю, мне надо готовиться, не то, что хорошо, что есть некоторые конспекты, а те, что нету, сидишь, коптишь. Короче, все готово, по-серьезному. И будьте готовы, что в любую минуту я чувствую, что вот это идет борьба вот такая. Я рад, что я в ней поучаствовал, в этой борьбе, в посте, во всем. Я чувствую, что такое прорвет на мировом уровне. И вас будут разбирать, что у нас во время Советского Союза, как краковскую колбасу во время этого самого, во время Советского Союза. На 2 часа хвалит. И каждый из вас будет как полено. Не, как факел в этом самом горящее полено. Как светильник в снопы. Это в солому. Вы будете гореть. Я чувствую, что мы к чему-то приходим. И я просто говорю, готовьтесь. Я такой же, как и вы. С искалеченной семьи. Пришел сюда лидеру помогать. Слава Богу. И сегодня Бог меня туда закинул. И слава Богу. И истина работает. Вы знаете, вне всяких законов. Когда та вера... Наша церковь началась с ночной молитвы. Мы начали ночную молитву, и людям это если понравилось. Если бы ты не приучал себя здесь. Да, и людям это понравилось, и люди начали ходить, и так выросла церковь. Практически все ячейки, ночной молитвы в основном. И что самое, что я уже говорил этим на посту, что интересно, готовьтесь, еще раз готовьтесь, и будьте правильными людьми.
Я посмотрел то, что у меня здесь работало, ночные молитвы, я никогда не пропускал служения, там другие вещи. То, что у меня работало, оно, то я посеял, возвращал, и какие здесь плоды приносил. Когда попадаешь в экстремальные ситуации, ум часто не работает, давка, не знаешь, где, какой сегодня день. Бывают такие дни злые, но то, что у тебя работает, оно автоматически проявляется. То, что ты приучил. Да, то, что я проучил себя. Поэтому не пропускайте этих лидерских, не пропускайте этих ночных. Качайте дух, работайте в духе победы. Потому что то, что вы здесь заработаете, там автоматически будет приносить плоды. И второе, что еще я говорил на посту, то, что я думал, я тут исправлюсь, о том я поправлю, о том мне получится, а то, ну, то неважно и так дальше. Мне это пришлось там с кровью побеждать. Поэтому будьте правильными людьми. Научитесь здесь правильно жить. Научитесь дисциплинировать себя в слове, в молитве, в послушании, в ночных, везде работать, планировать время и все. И когда к этому приучишься, знаете, там очень легко работать. Потому что там некогда учиться, там у тебя тысячи вопросов сразу. Ничего не знаешь, ни законов, ни языка, ни где тот город, нигде инстанции, все ищешь. Некогда учиться, только то, что у тебя внутри. То, что у тебя, и то работаешь. Потому что, Патер, одна бумажка, где городская управа, не знаешь, где какой отдел, не знаешь, а какой там закон, не знаешь, а как писать, не знаешь, а как подписать, не знаешь. То, что бумажка здесь не делает. Некогда слушать кассеты, учиться. Да, там просто у тебя столько появляется всех, проблем, другая страна, другие законы, другой город, ничего не знаешь, как эти законы, как что чуть-чуть не так, сразу пролетает, там четко все. Это все. И надо, пока адаптируешься, узнаешь эти все вещи, ты работаешь на эти все вещи. Очень много времени занимает это все. Пока знакомишься с страной, пока знакомишься с законами, пока там какие-то вещи с людьми, все. Это все. И если ты не подготовлен, тебе практически не хватает времени на все учение, на все. Поэтому я вас прошу, тетради, конспекты, готовьтесь. А когда у тебя есть конспект, тебе некогда прослушивать 21 кассету, понимаете? Тебе некогда на другие вещи. И если то, что у тебя есть, очень легко работать, вы понимаете? Просто я прошу, готовьтесь. Я вижу, мне некогда сейчас говорить, практически мир весь открыт. Практически, если готовы люди, например, для каких-то серьезных служений, я даже могу вызывать. Можно вызывать, учите английский, можно легко там работать. Там минимум очень хорошо живется, на минимуме. Это в 5 раз больше, в 10, чем тут максимум кого-то. Да, так что там проблем нету. Что еще, если потерпите меня? У него же ничего не было. Он же... Да, я приехал... на работу, а он не работал. Да, я приехал туда, практически 5000 одноразовая помощь. Церковь мне выделила, слава Богу. Это самое. И Мерседес еще продал, слава Богу. Чуть-чуть. Но это все практически, когда пришлось там машину купить и все, билеты, тут детям все платить, практически я пришел там, ни с чего осталось. Но что я увидел, что благодать удивительно работает. Сверхъестественно работает благодать. И вообще, но перед этим, то, что пастор за Татьяну Шурайс, я вам хочу сказать, послушайте, в смирении скажу, я обратный человек. Меня родители с детства научили служить. Мои родители служили. И я, например, когда мне надо было... Третий ребенок рождался, я на заводе работал, негде было жить. Я пошел дворником работать. И смотрю, у начальника сейф, как шкатулка работает. Я говорю, а что он у вас не работает? А говорит, ключ потеряли. А говорю, давайте я сделаю. То, что там 9 медалей. Я говорю, ничего. Я ему сделал ключ. Сейф, ключи новые что-то подарили, да? Потом еще что-то ему попросил сделать. Слушайте, я просто служил. Я 3 месяца или 4 дворником работал, меня позвали начальником над дворниками. Слушайте, а надо 10 лет за квартиру работать, вы знаете? Я опять дальше, меня родители так воспитали, не должность, а служить людям. Через пару месяцев я стал мастером, через пару месяцев, еще через я стал инженером, потом старшим инженером. Короче, через год я стал главным инженером всей фирмы. Понимаете, я не искал чего. Я приехал сюда, у меня там случилось неприятность. Пришел в домашнюю группу. Да, пришел в домашнюю группу, помогал лидерам. Они не знали ничего. Они такие довольные были, может, они тут сидят. Что когда мы придем с гитарой, споем, на все вопросы ответим, ячейка состоялась. Володя на Троещине. Короче, меня позвали, я служил на вагон-сервисе. Меня позвали туда.
Потом позвали к духовному совету, говорю, Боже, что я буду делать? Потом пастор Андрей помощь, Боже, что я буду делать? Наоборот, не должности, а я давали то, что я не могу достичь. То, что ты, например, потом поставили пастором Центральной Церкви, говорю, Боже, помоги мне справиться, 6 тысяч людей. Вы знаете, наоборот, я увидел, что в жизни я почти ничего не просил у Бога. И ничего не искал. Ты просто служишь как раб. А так как ты смирился, умолился, поэтому Бог тебя превозносит и выше всего, и все. Там тоже как-то, смотрите, здание, например, да нету, банки не имеют, церкви, которые меньше 2 года, а вообще 3 года, 4, не разговаривают. А мы за год купили церковь, которая сегодня 1,5 миллиона стоит. Вы понимаете, как-то удивительно все решается. Например, и я не искал, например, я же говорю, что мне там предлагают, давай на рыбалку, давай туда, давай мы тебя повезем, там на море. Куча. Я говорю, мне некогда, мне там встречи, мне люди, я служу людям. Слушайте, мне вдруг предлагают мне дом на $200 дешевле, так как пастору, прямо на озере. Вот так вот, как вот от этой колонки до сюда, там яхты плавают, рыбалка, утки, все. И закинул туда, вытянул пару сомиков жене на кухню, поставил, и все. Или она сама ловит иногда, конечно. Что-то настроения не было, поймала пару сомиков, ухи наварила. Говорю, как у тебя получилось? Я говорю, не знаю, как эти рыбаки ловят. У меня что-то получилось. Джакузи, бассейн стоит, это самое. Все. Куркуль. Первый холл у меня. Куркуль, Вася. Первый холл, как 3-комнатная квартира. 50-60 человек мы там праздники с лидерами делаем. Второй холл, как 2-комнатная квартира. Слева Андреево отделение с туалетом совсем. Справа... А тут пробивались, вы помните, сколько мы молились? У него была однокомнатная квартира, ее затопило, справа... сколько пришлось нервов перепортить. А, пожалуйста, поехал туда, и дом с лебедями. Учитесь! Справа кабинет, потом внука комната, потом наша спальня. 3 туалета, 3, все. Слушайте, это все, мы на это не обращаем внимания. Меня то в Америку 10 лет таскали, я не хотел туда. Меня как-то не интересует. Я смотри, будь человеком цели и служения. Все остальное тебе придет, не ищи его. А оно придет. Машину церковь мне собиралась, деньги собирать. Я когда узнал про него, говорю, никогда не делай. Молодая церковь, люди соблазнятся. Только я отказался от машины. Хорошая машина. Мне баптист другой церкви, я ее 2 раза видел. Дарит почти новую машину. Самая молодежная крутая Honda, это самая молодежная машина. Угоняемая сама машина. До сих пор не оформлен, потому что надо на спецпроверку, потому что угоняемая машина. Слушайте, то, что ты ищешь, не надо его искать, оно все придет тебе. Дорогие, ищите служение, Боже, как бы расти в служении, как бы уметь, а все остальное приложится. Вы понимаете, есть благословения Господне, они обогащают и печали не приносят. Если Бог Иакова благословил, этот Лот сам хотел рвать, он все потерял, а Иакова Бог благословил, и он перетрусится войск Исау. И это Лаван хотел забрать. А говорит, это я Иакова благословил. Если ты ее тронешь, будешь иметь дело со мной. Не трогай Иакова и его благословение. Вы понимаете? Если Бог тебе даст благословение, то не дай Бог его тронет. А вырывать вырывать должности, вырывать портфели. Зачем? Даниил говорит, отдай цепи другими, почести другими. Мне это не интересно. Я не этим живу. Я живу Богом. Друзья, любите служение. Я много мог бы вам рассказывать. Благодать. Люди приходили, церковь мы ремонтировали, подняли на 500 000 стоимость. Один приходит, люди из других церквей деньги давали на покупку. 1000, 2000, 2500. Люди несли деньги. Значит, что вы несете? Сами не знаем. Ремонт, камин пастор видел, камин царский, 800 000. Пришел один ломиком, разломал, поставил другой камин. Один сантехнику все унитазы поменял, один электрику на 25 000. Мы только краску там покупали, а все остальное с других церквей. Один ремонт делать, благодать. Вы знаете, самое главное это стоять в истине, любить истину, пектись в истине, а все остальное не переживать. Еще раз можно сказать, попасть в эту церковь и не состояться, сам грех. Это моя жизнь, я отдал себе тому, чтобы каждый, кто пришел через мой путь, чтобы он не остался никем в жизни. Вот сделаю.
И вот кто уже попал сюда, если он серьезный, если он не это сам себя обманывает, Бог поможет нам, мы это сделаем. Но не надо веровать в наследство раньше времени, Да. потому что наследство как там... Раньше времени, вы взяты в раньше времени, впоследствии не не благословится. благословится, да. Да, все очень вовремя пройдет. Поэтому еще раз скажу, любите истину, копайте истину, будьте специалистами, ищите до максимума. До максимума. И думайте только о том, что Божие. А все остальное Бог приложит. И то, что Бог приложит, оно не будет вас переживать ни за что. Оно будет обогащать и печали не приносить. Если какой-то Лаван хочет тронуть, ночью Бог, я не трогаю этого человека, это я ему дал. Помолись за людей, а? Встаньте Да, все. давайте встанем мы на попросим ноги. пастора Василия помолиться за нас. Аллилуйя. Я чувствую, какой-то будет взрыв. Мы выходим на какой-то уровень. Я особенно молодежи видел, на ночной я это увидел. Что должен какой-то быть взрыв такой огня, и он должен пойти. Мы только это была к чему-то подготовка. Я думаю, что мы еще должны такой прорыв в благодати, в духе, в огне. Типа Пенсиколы, так? И только, или Торонто, только в учении. Системы, с благодати, Да, в огне да. духа. Но я чувствую, еще должен какой-то прорыв. Это сатана чего-то держит, и все. Поэтому готовьтесь, дорогие. Давайте я помолюсь. Решите любить истину. Решите любить закон Божий. Решите искать духовного. Решите искать небесного. О, оно ценно. Там люди имеют деньги, там люди имеют все, но они нет у них познания истины, и все трещит и ломается. И туда деньги не нужны, туда мудрые речи не нужны, туда нужен Бог, истина и благодать. И вы носители этого. Поэтому Отец мой Небесный, так как я с трудом верил, Господи, то, что Ты мне говорил. И я сегодня, Господи, передаю эти слова, что вы все сыны Божьи, предназначены к славе. И эту славу понесете в народе. И во имя Иисуса Христа я благословляю умы, благословляю сердца. И, Господи, говорю Духу, прозри во имя Иисуса, прозри во имя Иисуса, протрезвись во имя Иисуса Христа. Во жажде Бога, во жажде истины, во жажде правды, во жажде благодати, во жажде выше, во жажде горнего, во жажде небесного. Стань спортсменом, будь заостренной стрелой и начни бег, реальный бег, реальная подготовка во имя Иисуса Христа. Я высвобождаю славу, высвобождаю веру, высвобождаю благодать, высвобождаю свет, высвобождаю разум, высвобождаю мудрость Твою во имя Иисуса Христа, во имя Иисуса Христа. И я верю и пророчествую, Господь, то, что я видел на ночной. Я верю и благодарю, что тучи грозовые, они здесь накапливается все эти молитвы. Облака наполнены правдой, облака наполнены молитвами, облака наполнены, и они сгущаются, и никто не помешает этому дождю, никто не помешает прорыву, никто не помешает молодежному течению, молодежному движению в огне Духа Святого. Я утверждаю планы Божьи на церкви, волю Божью на Украину, волю Божию на пробуждение. И во имя Иисуса дерзновенной веры высвобождаю славу, высвобождаю силу, высвобождаю благодать, высвобождаю помазание. Особенно за молодежь, особенно за молодежь, особенно за молодежь. Я изрекаю правду, постанавливаю молодежные организации. Бог здесь был в ЛКСМ. И во имя Иисуса Христа я благодарю, что Твоя слава будет больше. Молодежная организация будет больше. И я доверяю Духу Святому, что не дьявол будет прославлен на этом этой империи, а будет прославлена церковь Твоя, будет прославлена истина Твоя, будет прославлен народ Твой, Господь, будет прославлена правда, и эту правду увидят все народы, Бог, и прославить имя Твое. Благодарю Тебя, Господь, что Ты сделаешь больше, чем мы просили и помышляли. Аминь. О, спасибо, Аллилуйя. пастор, спасибо тебе большое. Господи, в имя Иисуса, мы принимаем всего великого, потрясающего, то, что Ты высвобождал в этот год.
Братья и сестры, я предупредил вчера в конце, последний день пастор Бог мне сказал, предупреди людей. Пускай предупредят родственников, пускай предупредят друзей, пускай предупредят неверующих мужей, жен, детей, неверующих, чтобы они были осторожны к концу этого года. Будут очень много аварий, больше, чем когда-то. Будут много неприятностей, много атак, драков, много будет несчастья. И дьявол будет делать целью верующих и их близких. Поэтому, пожалуйста, предупредите ваших детей, ваших людей. Давайте приблизимся. Бог мне сказал, скажи им, пускай приблизятся ко мне больше в эти дни, оставшиеся до конца года и до середины января. Пускай приблизятся к Богу как можно ближе. Молитесь больше. Молитесь больше. Будьте с Богом. Защищайте, молитесь за защиту ваших близких, родственников. Будет очень, дьявол будет как зверь. Но потом, со 2 месяца следующего года, огромная благодать высвободится. Господь, мы отдаем себя в Твои руки. Защити этих лидеров, которые были верны в малом. Пусть Твоя рука будет над ними. Защити их дом, защити их имение, защити их служение, защити все, что имеет отношение к ним. Я прошу Тебя, изберегай. Поставь Твою руку над нами. Подними и укрепи нас. Яви себя могущественно через нас. И дай нам, Господь, войти в благословение и умножение, которое Ты уготовил для нас. Именем Иисуса мы схватываемся за Тобой. Мы держимся за Твои руки. Мы говорим, Ты наше упование, наша опора, наша сила. Сохрани Твоих детей, сохрани Твою церковь. Сбереги нас Твоей кровью и Твоим духом. И дай, чтобы мы явили и прославляли Тебя. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Пастор, тут еще вот эта записка, там мне передали, Да. что диагноз у нас на УЗИ злокачественная опухоль яичников. Будут страшные болезни, атаки до конца этого года. 39 лет И я человеку. 39 лет, не дай Бог. И я прошу вас, давайте будем подвязаться ближе к Богу. Господи, именем Иисуса, сокрушай этого духа рака. Разрушаю! Яичники, исцелись. Властью Бога проклинаю рака. И повелеваю тебе дух рака. Отпусти его на свободу. Именем Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал, все, будьте благословенны. Всего вам доброго. Мы прославим Господа.